Эта история произошла на похоронах моего деда. Сам я не был свидетелем произошедшего в силу своего возраста – 4 мёс. Но зато это видели все мои родственники. На похороны деда приехала его сестра. Приехала она издалека, тильда 1700 км, и получилось так, что она прибыла не в день похорон, как хотела, а на день раньше. Ну и почему-то спать ее положили в комнате, в которой стоял гроб с дедом. Выходит она утром из комнаты бледная, лохматая, под глазами мешки. На кухне сидели дядя с отцом. Естественно, они спросили, почему она так выглядит. Она подходит, садится за стол, сидит минуту молча и говорит: либо я сошла с ума, либо Вася не умер. И рассказала, как все было.